Только и разговоров в этом году, что о мусоре Ивановская область решила быть в авангарде и на полном скаку влетела на неподготовленную почву непростой реформы и споткнулась. Хоть и начинала готовиться заранее. В соответствии с федеральным законом разработали территориальную схему обращения с отходами, провели конкурс и выбрали рекоператора, утвердили единый тариф. Видит Бог, как мне хочется все тормознуть и отодвинуть куда-нибудь далеко-далеко все проблемы. Откладывать не стали. Власть объясняла, что регион практически погряз в мусоре. Спешка с переходом на новые рельсы в сфере ТКО объяснялась также и возможностью получения дополнительных денег от федералов на рекультивацию свалок, несанкционированных, больших и малых, за чертой поселений и в жилых районах. Мы все-таки надеемся, что месяцев через 3-5, с начала работы деятельности регионального оператора, все-таки жители нашего региона увидят, что наша область станет чище. В преддверии старта, он был намечен на июль, нас хвалили. Был открыт первый мусорозавод, значимый элемент новой территориальной схемы. Одним из первых регионов, которые достаточно успешно реализуют эту программу, это именно Ивановская область. Ну и вот то, что региональный оператор, получив поддержку региональных властей, пошел на такие инвестиции, это действительно серьезный шаг и действительно заявка на такую долгосрочную работу в регионе. В перспективе таких заводов должно быть 3 еще: сортировочные, мусороперегрузочные станции, новые полигоны. Но рекоператору сейчас не до грандиозных свершений. С первых дней приходится обороняться по всем фронтам. Прокуратура оспаривает и схему, и тариф, и легитимность самого оператора. Жители возмущены величиной платы и качеством вывоза отходов. Муниципалитеты не готовы брать на себя заботы о контейнерных площадках, а тут еще сборы платежей на уровне 60%. В итоге область осталась без федерального транша, обещанного первопроходцам, и проводит корректировку реформы на ходу. В частности, тариф на следующий год будет снижен на 2 рубля. Рекоператор откроет доп. Офисы. Будет упрощена система перерасчетов при некорректном начислении. Прежде всего, все должны думать о людях, понимаете, о жителях области. Вот эта вся нормативка, бюрократия – это наша с вами работа. Граждане должны понимать, что улучшится, за что они платят деньги. Я очень прошу общественные организации, Общественную палату, Народный фронт, ТОСы держать на контроле исполнения вот этого плана первоочередных мер. На ошибках в этом году учились и при воплощении новой программы по формированию комфортной городской среды. Федералы дали Ивановской области 231 миллион рублей. И на обустройство 217 дворов, и на прихорашивание нескольких общественных территорий. Вот только деньги эти поступили поздновато, да и власти на местах не везде оказались расторопными. Конкурсные процедуры затянулись до поздней осени, а где-то так и не были проведены. В 2 муниципальных образованиях на 6 дворовых территориях работа еще не начата. Это городской округ Кохма, 4 двора. Там предполагается установка урн, скамеек и освещения. Ориентировочно аукцион состоится 15 декабря. К сожалению, неоднократно Кохма проводил конкурсные процедуры, не смогла их завершить. В плюсе даже попыток не делали воспользоваться федеральным подарком, даже конкурсы не разыграли. В итоге будут вынуждены деньги вернуть. На следующий год принято решение немного иначе подойти к реализации программы в регионе. Средств пообещали выделить примерно столько же, но вот отбор дворов-счастливчиков пройдет по другому принципу. Так вот, чтобы не реализовывался принцип «кто громче крикнул, тот и получил деньги», муниципалитеты уже в текущем году должны составить рейтинг благоустроенности придомовых территорий по каждому муниципалитету. В Иванове результат новой программы могут оценить не только обитатели благоустроенных дворов. Деньги были вложены и в обновление 2 общественных территорий – набережной Уводи от сквера Мастеров до Банного моста и аллею имени Гагарина. В ходе работ не обошлось без сложностей, но за сроками и качеством следили пристально. В администрации это все сейчас на ручном управлении. Если кто-то из сотрудников не будет проявлять должного внимания, рвения к решению проблем, я думаю, что мы новых начальников, замначальников увидим в следующем году, но я надеюсь, что до этого не дойдет. Но самостоятельно в Иванове запустили обновление вокзальной площади. Вот-вот жители должны будут оценить новый ее формат. Тем временем тучи сгущаются над уже сложившейся системой капремонта многоквартирных домов. Не платят и жители, и муниципалитеты. Фонд по капремонту в результате урезает объем работ. Грубо говоря, берем 100 домов, а денег у нас есть на 79. А сделать надо все 100. Соответственно, мы все 100 делаем, но мы вынуждены сокращать количество работ, которые, например, если это кровля, если, например, дымоходы в удобном состоянии, мы их не ремонтируем. Если эта инженерка и канализация еще жива, мы ее обследуем, мы ее не ремонтируем.
Мы вынуждены это делать, чтобы нам хватило денег. Соответственно, негативная ситуация идет от жителей. Фонд вынужден кредитоваться. На реализацию программы в этом году не хватало 700 миллионов. В банке взял 200. Павел Коньков гарантировал при необходимости покрытия бюджетными деньгами процентов по кредиту. Останутся ли в силе эти договоренности, увидим уже в наступающем году. Татьяна Прокопенко, Иван Сахаров. Губерния. Итоги.